Меня узнавали по походке, по шляпе, по тросточке. Весь мир смеялся, глядя на меня. А я смотрел на мир и видел человека, которого жизнь снова и снова сбивает с ног, и который снова встает. Не потому, что он сильный, а потому, что у него нет другого выбора. Меня звали Чарли Чаплин. И если ты думаешь, что смех — это просто развлечение, я расскажу тебе, что он на самом деле такое, откуда он берется и чего он стоит. Я вырос в трущобах Лондона. Не в бедности, в нищете. Это разные вещи. Бедность — это когда мало. Нищета — это когда ничего. И ты маленький ребенок. И ты не понимаешь, почему так. Мать пела на сцене, пока ее голос не сломался. В один день она вышла петь, и голос просто ушел. Прямо на сцене, прямо перед людьми. Ее освистали. Тогда вышел я, 7-летний мальчик, и допел ее песню. Люди смеялись, бросали монеты, я собирал их с пола и улыбался, потому что уже тогда понял, если ты заставил их смеяться, ты в безопасности, хотя бы на эту минуту. Отец пил и умер рано. Мать сошла с ума. Не метафорически, по-настоящему. Ее забрали в психиатрическую лечебницу. Мы с братом остались одни. Нас отправили в работный дом. Знаешь, что такое работный дом в Лондоне в конце 19 века? Это место, куда отправляют тех, кому некуда идти. И там ты работаешь за еду. Ребенок за еду. Я помню запах этого места. Я помню, как нас разлучили с братом, потому что мальчиков разных возрастов и девочек держали отдельно. Я плакал. Тихо, потому что громко там было нельзя. Я рано научился прятать боль за улыбкой. Не потому что так правильно, а потому что иначе не выжить. Когда тебе больно и ты плачешь, люди отворачиваются. Но когда тебе больно и ты смеешься, они остаются рядом. Я выбрал второе. И с этим выбором прожил всю жизнь. Когда я создал своего маленького бродягу, люди думали: вот комедия, вот клоун, вот смешной человек в широких штанах. Но я вкладывал в него другое. Я вкладывал в него себя. Того мальчика с пола работного дома. Того, кто хочет достоинства, но не имеет ни гроша. Того, кто влюбляется, хотя не имеет права. Того, кто протягивает руку и получает пустоту в ответ. Снова и снова, и все равно протягивает. Смешное и грустное живут в одной комнате. Просто входят с разных дверей. А иногда приходят вместе, и ты не знаешь, смеяться тебе или плакать. И тогда ты делаешь и то, и другое одновременно. Смех — это не побег от боли. Это способ смотреть ей в лицо, не ломаясь. Когда человек смеется над своей бедой, он говорит ей: «Ты не сильнее меня». Но я скажу тебе честно, иногда боль все-таки сильнее. Иногда она побеждает. И тогда смех становится маской, тяжелой, которую ты не можешь снять, потому что забыл, что под ней. Мой бродяга никогда не был победителем. Он терял работу, терял любовь, спотыкался о собственные ноги, его гнали отовсюду. Богатые смотрели на него сверху вниз. Полицейские гнались за ним, женщины, которых он любил, уходили к другим, к тем, у кого были деньги и положение. Он оставался один, снова и снова. И в этом одиночестве не было ничего красивого. Это было просто одиночество. Холодное, настоящее. Но в каждом падении было достоинство, потому что он не притворялся, что ему не больно. Он просто поднимался и шел по той же дороге. Куда — неизвестно, но шел. Не бойся выглядеть смешным. Тот, кто боится быть смешным, чаще всего становится пустым. Смеяться над собой — это не слабость, это честность. Это значит, я вижу себя со всеми своими падениями, со всей своей нелепостью. И я не притворяюсь, что это не так. Это
Свобода. Единственная свобода, которую у тебя не отнять. Когда пришло время звукового кино, все ждали, что я заговорю. Но я молчал намеренно, потому что знал, слова делят людей, а молчание объединяет. Моего бродягу понимали в Токио, в Буэнос-Айресе, в Москве, потому что боль везде одинаковая. Голод везде одинаковый, одиночество везде одинаковое, не нужно переводить. А потом я все же заговорил. В финале «Великого диктатора». Это был 1940 год. Мир горел, людей убивали за то, кем они родились. И маленький еврейский парикмахер, которого приняли за тирана, вышел к микрофону и сказал людям правду. Не политик, не генерал, клоун. Потому что иногда только клоун может сказать правду. И его услышат. Меня выслали из Америки. Сказали, опасен, неблагонадежен, сочувствует врагам. Я прожил в этой стране 40 лет. Я сделал ее богатой и знаменитой своими фильмами. Я отдал ей лучшие годы, а она меня выгнала. Как выгоняют того, кто больше не нужен. Я стоял на корабле и смотрел, как берег уходит вдаль. И внутри было что-то такое, для чего у меня нет слова. Ни злость, ни обида, что-то тихое и очень тяжелое. Человек, который смеется над сильными, всегда кажется опасным тем, кто считает себя сильным. Я уехал, потому что давно понял, мир больше любой одной страны, и смех не нуждается в визе. Меня часто спрашивали, вы счастливы? Я отвечал улыбкой. Все принимали это за ответ. Но это не был ответ, это была привычка. Я улыбался, когда мне было страшно, с детства. Я улыбался, когда мне было одиноко всю жизнь. Внутри меня было много такого, о чем я не говорил никому. Ночи, когда тишина становилась невыносимой. Моменты, когда весь мир тебя любит, а ты лежишь в темноте и не можешь понять, зачем. Я был женат несколько раз. Я искал что-то, тепло, наверное. Простое, человеческое тепло. И иногда находил и терял. И снова искал. Глубокий смех рождается из глубокого понимания боли. Это не красивая фраза, это просто правда. Тот, кто не знает, как бывает больно, не умеет смешить по-настоящему. Потому что настоящий смех — это когда ты узнаешь себя, свою боль, и вдруг видишь, что она нелепая, что ты нелепый. И это почему-то облегчает. Может быть, ты сейчас в такой ситуации, когда не до смеха, когда все слишком тяжело, когда утром не хочется вставать, когда смотришь на других людей и не понимаешь, как они вообще справляются. Я понимаю. Не как слова утешения, я понимаю буквально. Я знаю это чувство. Но я спрошу тебя тихо. Когда ты в последний раз смеялся по-настоящему? Невежливо. Не для других, а так, чтобы внутри что-то на секунду стало легче. Этот момент не пустяк, это жизнь, которая напоминает о себе, даже когда ты про нее почти забыл. Вот что я понял за свою жизнь. Смеяться значит сопротивляться, когда мир давит, унижает, отнимает, а ты все равно находишь в нем что-то живое, теплое, нелепое. Ты побеждаешь. Не громко, не с трибуны, но побеждаешь. Маленький человек с тросточкой, который спотыкается и встает, сильнее любого тирана. Потому что тирана можно сломить. Человека, который умеет смеяться над собой, нельзя. В нем есть что-то неуничтожимое. Что-то, до чего не добраться никакой силой. Я смеялся. И этим завоевал мир. Не силой, не криком, смехом. Люди думали, он всегда веселый. Они не видели, сколько это мне стоило. Дома я был другим. Строгим, резким, иногда циничным. Не потому что не любил, а потому что так умел защищаться. Когда ты всю жизнь бежишь от нищеты и страха, жесткость становится броней.
И потом я нашел ее. Уну. Женщину, которая подарила мне 8 детей и то, чего у меня никогда не было. Покой. Она не пыталась меня переделать, она просто была рядом. И в этом любовь. Настоящая. Без аплодисментов. Через смех я обрел силу, а через нее — дом. После меня остались фильмы. Черно-белые. Немые, старые, но в них все то, что словами не скажешь. Если будет совсем тяжело, посмотри на маленького бродягу, как он падает и встает, как снова идет по дороге, один, не зная куда, но с достоинством. Это не героизм, это просто человек, просто жизнь, просто единственное, что мы умеем делать — идти дальше. Меня звали Чарли Чаплин. Я прожил жизнь, в которой было много боли, и я превратил ее в смех. Не потому, что боли не было, а потому, что она была, и я все равно выбрал смех. Если сегодня тебе тяжело, позволь себе улыбнуться. Не потому, что все хорошо, а потому, что ты все еще здесь. И это уже немало. Это мужество, тихое, незаметное, но настоящее.